закончена работа над автоклавом вот такой я сделал себе автоклав из газового баллона вроде получился неплохо крепится он одним болтом здесь вот так легко все это дело вытаскивается вот здесь я герметиком сделал прокладку и вот так устанавливаем его И все. Тут с лицевой части видно манометр и термометр. Здесь подача воздуха насосом или компрессором. Здесь еще поставлю аварийный клапан. Вот. Примерно такой Автоклав у меня получился.